нашего сегодняшнего разговора – это храп. И мы в гостях у доктора Максима Соколова, лор-специалиста. Здравствуйте, доктор. День добрый. Такая проблема, как храп, которая тревожит, мешает такому большому количеству людей, вплоть до, наверное, угроз о разводах в семейных парах. Скажите, доктор, как можно помочь вот с такой проблемой? Во-первых, нужно разделить между храпом, который вызывает в основном вот именно эти проблемы, о которых вы говорили, скажем так, психосоциальные проблемы или социально-психологические проблемы. Скажем, человек, который храпит, на здоровье его лично, телесно это не отражается. Но у многих людей, которые храпят, есть еще довольно серьезная проблема медицинская. Она так называемая sleep apnea или обструкция верхних дыхательных путей во время сна. В двух словах, это когда человек во время сна перестает дышать на 10 секунд или больше, или меньше. Тут мы просто диагностика немножко другая, по-другому называется, больше 10 секунд называется апноэ, полное прекращение дыхания, меньше 10 секунд, гипопноэ, то есть неполное. И тут уже мой подход к человеку немножко более агрессивен, чем просто к храпу. Потому что sleep apnea, обструкция верхних дыхательных путей, это уже заболевание, которое выводит человека на другой уровень риска для его здоровья. Что имеется в виду? Возрастает риск инсульта, инфаркта, гипертонии, внезапной смерти, нарушение ритма сердца до смертельных нарушений ритма. Человек, страдающий этим симптомом, он более подвержен риску заснуть во время вождения машины. У них эти люди чаще подвержены авариям, иногда с смертельным исходом, естественно. Поэтому такого рода пациентам мой подход более агрессивен, и его гораздо активнее нужно направлять в лечение и использовать все возможные методы лечения. Если человек просто храпит, давайте мы сейчас чуть разделим, если он просто храпит, то первым делом я ему смотрю. Я смотрю ему ротовую полость, вот, например, с этой лампочкой для наших пациентов. Свет видно, увеличим. Он открывает рот, я его смотрю, что у него там с гландами, величина, объем мешает или не мешает, объем языка. Потом я делаю ему эндоскопию носа, носовых полостей с помощью эндоскопа. Сейчас мы включим свет. Опять же, в носовую полость аккуратно я ввожу эндоскоп. Я могу смотреть как с помощью камеры, так просто глазом, таким образом. И там видно, есть ли искривление на перегородке, есть ли полипы, есть ли утолщенные носовые раковины, есть ли проблема в носоглотке. У детей, например, часто, которые храпят, есть проблемы с аденоидами, и просто это, грубо говоря, кусок еще одной лимфоидной ткани, которая закрывает им носик. Потом я использую эндоскоп гибкий. То же самое. Гибкий, обратите внимание, конец может изменяться, изгибаться. Я смотрю, как устроена структура из носоглотки внутри. Я проверяю человека, ввожу ему этот эндоскоп в носовую полость, потом в носоглотку и до гортани довожу. И там видно, есть ли у него, например, утолщение корня языка, есть ли у него, например, в области миндалины сильно влияет. Я прошу его похрапеть, я сажаю его, потом я его кладу, прошу его похрапеть, и я вижу, какой именно участок анатомический
более всего вовлечен в процесс прекращения дыхания, где происходит коллапс, где происходит вот обструкция. Это очень важно для того, чтобы понять, в каком именно месте потом человека оперировать. Есть еще более редкие проблемы, там кисты ложных голосовых связок, есть такая болезнь, называется мукоцелия или ларингоцелия, которая тоже может мешать. Есть, безусловно, опухоли раковые, которые именно вот таким образом проявляются первым образом. То есть обследование, безусловно, диагностика, первичная диагностика очень важна. Это все делается у меня в клинике. В течение 10-15 минут человек получает полную картину, и я получаю полную картину о том, что у него именно, где, какая проблема существует. То есть и вы можете знать уже на первой же консультации, какой это храп. Тот, который не вредит, и тот, который... Ну, не совсем могу предположить, скажем так. Вот это очень правильный вопрос, потому что следующим этапом любого человека с храпом будет лаборатория сна. Или полисомнография. Я его посылаю в лабораторию сна. Или же, скажем, когда приезжает у меня пациент из России, есть лабораторию, грубо говоря, может приехать к нему в гостиницу. Я звоню человеку, он приезжает, подсоединяет его к нескольким датчикам, проверяется движение глаз во время сна, проверяется то, что называется ток воздуха в носу, одевается ему аппаратура, которая регистрирует сатурацию, так называемое содержание кислорода в крови, ЭКГ, довольно большое количество датчиков на него навешивается во время сна. Он спит со всем этим оборудованием, опять же, или в гостинице, или в центре. И после этого на утро приезжает к нему техник, все это снимает, расшифровывает всю эту регистрацию этих импульсов. И в течение суток-двух обычно я получаю очень четкую картину того, что именно происходит у человека во сне. И там понятно, индексы, целая категория индексов, когда он храпит, где он храпит, на каком боку он храпит, если он не храпит, то есть ли обструкция, нет ли обструкции, есть ли изменение пульса, есть ли изменение, скажем так, сердечной деятельности, нет, насколько снижается кислород. Очень большой спектр показателей, которые важны для того, чтобы понять, и что с этим человеком делать, как мы ему можем помочь, рекомендовать, что и так далее. И можно ли за какой-то короткий промежуток времени, даже когда человек не целенаправленно едет на лечение храпа, а как-то там есть какие-то, может быть, щадящие хирургические методы, чтобы что-то там сделать и решить вопрос? Или это все намного сложнее? Я понимаю, скажем, я понимаю этот вопрос. Значит, есть щадящие даже не хирургические методы. Самым частым нехирургическим методом, щадящим, является снижение веса. Могу сказать про себя, что как только я наедаю лишние 5 килограмм, я тут же начинаю храпеть. И никакой лор-специалист не помогает. То есть мне он может помочь, можно прооперировать. Но я, скажем так, я предпочту пойти чуть больше в спортзал и сбросить вес и выстроить себе правильный режим питания, чем отдаться в руки лор-специалиста. Иногда люди не готовы на это. Они не могут себя взять в руки, они не могут сбросить вес, иногда это просто невозможно. И иногда выясняется, что в дополнение к храпу у них есть просто проблема в носу. И тогда достаточно простая операция на искривленной носовой перегородке или ликвидации полипов в носу и уменьшение объема носовых раковин просто ликвидирует всю эту проблему. Возможный вариант. Иногда у человека настолько увеличены миндалины, гланды, что их нужно просто срезать, ничего не поможет. Хирургически. Даже, может быть, не удалить их полностью, может быть, снизить их, уменьшить их объем. Например, у детей это очень частая проблема. Иногда человек, которому в детстве удалили миндалины, потом у него разрастается миндалина, язычная миндалина. Настолько разрастается, что она начинает блокировать, закрывать просто проход воздуха, особенно когда человек ложится. И тогда ее тоже нужно удалить. Есть методика, и лазерным, СО2 лазером, и коблятором это можно удалить достаточно, так сказать, не самая сложная процедура.
Есть методики по уменьшению язычка, по укорочению мягкого неба. Есть методики, это достаточно, скажем так, наименее травматичная может быть проблема. Иногда человеку нужно комплексное хирургическое вмешательство, которое включает и нос, и пазухи, и синусы, и раковины, и мягкое небо, и корень языка. То есть настолько так сказать, широкое и длинное вмешательство может быть. Бывают такого рода люди, которым это, к сожалению, необходимо. И уж совсем, если мы берем крайние случаи, люди, которые просто страдают от тяжелого ожирения, иногда единственным методом дать им еще пожить, это сделать трахеотомию. То есть вырезать, скажем так, вставить трахеотомическую трубку в область трахеи, вставляется трубка, через которую человек потом может дышать в обход вот этой вот носа и рта. Потому что там настолько все спадается, что он просто не может дышать нормально. То есть для тех, у кого нет проблемы большого ожирения, а просто лишний вес, в первую очередь сначала нужно похудеть, да? Если это уже не помогает... Я вам скажу так, если человек приезжает ко мне, он храпит, и у него нет избыточного веса, даже там 5 лишних килограмм, то вероятность, что я ему смогу хирургически помочь, примерно составляет 70-80%. То есть 80% я даю гарантию, что после этого храп исчезнет, или он, по крайней мере, уменьшится процентов на 80%. Ну, конечно, после обследования понятно, чтобы было понятно, что оперировать, нос ли, горло, в какое место и так далее. Если у человека избыточный вес с теми же проблемами в носу и в горле, то вероятность, я им сразу честно говорю, что я, вероятно, могу помочь процентов на 40-50. И дальше мы уже взвешиваем вместе. Я получаю партнера в лице пациента, который понимает, о чем идет речь, что я говорю, и он уже решает, или он идет на снижение веса, или сначала я его оперирую, а потом он продолжает снижать вес со всеми, с полным пониманием процесса, что происходит. Или он сначала пытается снизить, насколько он может, например, я обычно даю минимум полгода, а потом он приезжает ко мне на повторное обследование, на повторную полисомнографию, анализ сна. Но иногда есть люди, которые по полисомнографии, у него высокая очень проблема, высокий индекс, то есть он почти, грубо говоря, не дышит ночью. Тогда ему нужно сначала прооперировать, хотя я говорю, смотри, я тебя оперирую, 40% есть улучшение, если ты не будешь снижать, то никакая моя операция не поможет вообще. Обычно такие люди понимают, они внимают голосу рассудка и начинают интенсивно с собой заниматься. Но здесь очень важно, еще раз я подчеркиваю, я могу помочь в определенной части. Определенной части человек должен помочь себе сам. Доктор, большое спасибо. Это было очень интересно и полезно. До следующих встреч. Спасибо вам. До свидания.